Друзья, всем привет из Никарагуа! Всем огромный привет! Вы на канале Big Trip Vlog. Мы находимся на острове Омитепе, и сегодня мы прогуляемся до шикарного водопада. На один день мы остановились в отеле, который называется The Jungle Lodge. И сейчас я вам покажу его территорию. Здесь большая зеленая территория, так как у владельца этого небольшого отеля есть свой сад. Он говорит, что по-особенному красив этот сад в июне, в июле, когда здесь сезон дождей, все цветет, и бананы, и манго, и маракуйя, и другие растения. Это место можно охарактеризовать как спокойное, среди природы, постоянно слышишь пение птичек. Выходим в сад, видим, как летают эти птички, щебечут. Здесь находится парковка, стоит наш арендованный скутер, который мы арендовали по прибытии. Зона ресепшена находится там же, где и ресторан. Помимо нас здесь есть и другие отдыхающие. На ресепшене нас быстро зарегистрировали. Здесь же находится еще небольшая библиотека. Можно выбрать книжку на свой вкус, где-нибудь лечь на гамаке и наслаждаться чтением в окружении природы. Здесь можно увидеть меню. Готовят не только завтраки, но еще и ужин, и обед. Большой выбор. Мы сегодня тоже обязательно позавтракаем. Мы приехали сюда на пароме из острова Сан-Хорхе. В Сан-Хорхе мы приехали из Гранады. Сначала до города Ривас. Из города Ривас взяли такси и доехали до Сан-Хорхе. Там купили билеты на паром. Паром большой, достаточно простой, он считается локальным. На втором этаже открываются красивые виды на вулкан. Там же можно купить различные напитки. И приехали мы в город, который называется Моягальпа. Из Моягальпа мы поехали на скутере до нашего отеля, который находится в городе Мерида. Вот так вот, если посмотреть, значит, получается, что мы ехали так. И еще сюда. Доехали до города Мерида. Такой путь у нас занял 1 час. Здесь же в отеле предоставляют услуги различных активностей, туров. Поэтому все можно заказать здесь, организованно, либо отправиться самим. Самое интересное, то, что есть на этом острове, это 2 вулкана. И в основном сюда приезжают, чтобы осуществить трекинг на эти вулканы. Но мы решили пропустить эту активность и пойдем на водопад, который находится на вулкане Мадерас. Если погулять по саду, можно увидеть, как растет папайя, бананы. Не так много, но обещают, что летом будет самый сезон фруктов. Для гостей предоставляются домики. Очень чистые, красивые, с террасой. Чуть позднее по нашему домику Кирилл проведет обзор. Стены разукрашены цветочек с птичками. Есть большой домик. Смотрите, какая красота. Здесь можно еще подняться на 2-й этаж, но только для гостей этого домика. Виды здесь просто потрясающие. С одной стороны можно любоваться на озеро, а с другой стороны открывается вид на вулкан Мадерас. Шикарные банановые плантации. Бананы висят просто гроздями. Территория вокруг очень красивая. Много ярких цветов, которые поднимают настроение. А я вам покажу нашу комнату, а точнее наш небольшой домик, который полностью в нашем распоряжении. Прямо перед нашим домом растут красивые красные цветы. Есть кресла-качалки, на которых можно удобно расположиться. И вид открывается на озеро Никарагуа. Потрясающий вид. Сейчас давайте посмотрим нашу комнату. Здесь есть 2 кровати. Одна стандартная двухспальная, одна двухъярусная. Мы будем использовать 2-ю кровать
для наших вещей. Хотя для вещей здесь также есть небольшая скамеечка, есть планка, куда можно повесить будет какие-то вещи. Есть прикроватные столики, есть светильник. И в этом номере также есть кондиционер, что очень важно, потому что не так много мест на острове, которые сдаются именно с кондиционером. Есть пару окошек здесь, одно, второе. Красивая картина живописная, видимо, с обитателями этого острова, с вулканом, с водопадом, который совсем рядом здесь находится. Ну и ванная комната. Все достаточно простенько. Раковина, туалет, душ. В душе есть горячая вода, потому что стоит нагреватель. В этом месте мы остановимся на 2 ночи. Оно выбрано у нас не случайно, потому что совсем рядом располагается вулкан Мадейра, на котором мы с вами и собираемся совершить трекинг. С утра мы пришли на завтрак, который мы заказали дополнительно. На завтрак мы выбрали яйца, картошку фри и бекон. Также мы заказали себе кофе и сок. Сейчас на острове Оме-Тепе мы отправляемся на нашу активность. Кстати, название острова переводится как Оме, то есть 2, и Тепитель – это гора. Получается Оме-Тепе – 2 горы. Совсем не случайное название, потому что как раз этот остров образован с помощью 2 вулканов. Один более высокий, который называется Консепсьон, 1600 метров над уровнем моря. А второй вулкан Мадейра, возле которого мы с вами и живем. Его высота 1310-1350 метров. Он чуть поменьше, чуть покрасивше. Его как раз вы могли видеть на кадрах с дрона, потому что он расположен рядом с нашим отелем. На острове есть несколько активностей, но у нас есть всего лишь 1 день, поэтому пришлось выбирать. Самые популярные активности – это подъемы на вулканы. Консепсьон – это достаточно сложный подъем, скажем так, для подготовленных уже хайкеров. Вулкан Мадейра, который располагается совсем рядом, подъем чуть попроще, но все равно 5 часов в одну сторону мы тоже посчитали, что, наверное, пропустим. Поэтому мы сегодня отправимся на водопад, который также расположен вблизи вулкана Мадейра, до которого идти не так далеко. Единственный его минус то, что сейчас у нас апрель, а март-апрель считается сухими сезонами на острове, поэтому водопад будет не такой живописный, потому что сейчас в нем не так много воды. На этом острове мы арендовали скутер. Сделали мы это, как только вышли из парома, сразу же на пристани. Ну, сейчас можем как раз посмотреть кадры о том, где и как мы это делали. Мы арендовали на одни сутки скутер Honda Dio, 110 кубов. Не так много, но вполне достаточно, чтобы 1 день покататься по острову, посмотреть. Арендовали мы в агентстве Адольфа Рент. Оно находится прямо у причала, у пристани. Вот сам Адольфа. Thank you for rent a scooter. Welcome, buddy. Можете писать контакты Адольфа у вас на экране. Забыл упомянуть про стоимость. Стоимость аренды за одни сутки $15. Очень красивая природа. Пробегают ящерицы, пролетают изумительно красивые птицы с длинными хвостами. Еще одна игуана, которую мы сейчас проезжаем. Видели, как она быстро убежала? Справа мы проезжаем озеро Никарагуа, а с левой стороны находится вулкан Мадейра. До въезда к водопаду мы ехали совсем недолго. Сейчас мы завернули на специальную территорию, где нужно оплачивать вход. С человека стоит 100 кардоп, плюс 50 кардоп за мотобайк. Итого мы оплатили 250 кардоп. Вот сейчас мы прямо по курсу видим вулкан Мадейра. 2 километра мы проедем на скутере, а потом 2 километра мы пройдем пешком к водопаду Рамон.
Живописная природа окружает нас. В некоторых моментах я слезаю со скутера, но потому что мне самой даже некомфортно передвигаться на скутере по такой дороге. А Кирилл, он всегда, знаете, вот до последнего, где скутер едет, он там будет и ехать. Да, принц? Пейзажи сумасшедшие. Надеюсь, нам эти облака не помешают сегодня насладиться вулканом и водопадом. Проехали на скутере мы ровно 2 километра. Здесь организована специальная парковка для них. Но если вы не уверены в своих силах, то можно оставить скутер чуть пониже. Мы там видели, как некоторые ребята оставляют скутер пониже. Кто-то идет пешком все эти 2 километра до парковки. И сейчас еще 2 километра мы пойдем вверх. Как тебе дорога? Ну дорога, конечно, сумасшедшая. Я не знаю, как Кирилл справился. Я бы давно уже скутер поставила и шла пешком. Да, но для опытных водителей мы, конечно же, рекомендуем сюда приезжать. И, в принципе, мы рекомендуем на этом острове брать скутер в аренду, потому что это очень выгодно и совсем недорого. Как я уже говорил, $15 за сутки. Класс. Очень красивые птицы здесь обитают с длинными хвостами, красиво курлыкают. В общем, красота. Сейчас мы идем по дороге из камней, то вверх, то вниз. Встречаются огромные деревья. Солнышко то выходит из-под ветвей деревьев, то снова прячется. Но сегодня на самом деле достаточно ветрено, поэтому идти комфортно, не очень жарко. Минут 20 мы уже идем. Не забывайте брать с собой воду. Без нее будет совсем тяжко, даже в походе на водопад. Потому что если вы идете на вулкан, то там надо, как мы читали в комментариях, брать по 3 литра воды на человека. Тут, конечно, немножко попроще. Сейчас мы пробираемся по камням вдоль устья реки. Надо сказать, что подъем достаточно крутой. Крутой, затяжной. Обязательно нужно иметь спортивную или трекинговую обувь. Фух. Периодически мы отдыхаем, делаем остановки, но нужно подниматься дальше. По пути мы встретили интересный фрукт. Когда на него смотришь целиком, он похож на мангустин. Но иногда он лежит подобным образом, раскрытый, как будто бы его специально так обрезали. Да, получается очень красиво. Ага, смотри, тут еще рядом такой же. Слышите эти звуки? Это обезьяны-ревуны, которые обитают в этих лесах. А сейчас также мы видим дерево, похожее на папайя с плодами. Похожие плоды мы, кстати, с вами видели совсем недавно на дороге. Но это, скорее всего, все-таки не папайя. Наконец-таки мы дошли до водопада. Да, он совсем небольшой, спадают небольшие ручейки воды, но все равно очень красиво. Высота этого водопада больше 50 метров. И в дождливый сезон он набирает ширину в 10 метров.
До этого водопада мы шли около 1,5 часов с многочисленными остановками, не спеша. И теперь еще планируем окунуться здесь. Около часа мы провели на этом водопаде. Очень здорово, что можно даже в сухой сезон там искупаться под струями воды. Не знаю, как здесь в сезон дождей. Возможно, водопад слишком мощный, чтобы под него забраться. Но мы довольны нашим сегодняшним трекингом. Теперь возвращаемся обратно. До парковки мы спускались, конечно, чуть быстрее. Порядка 40 минут шли вниз. Но тоже, знаете ли, спуски очень крутые. Сейчас мы садимся на скутер и едем дальше смотреть остров. Мы уже успели заехать к нам в отель, переодеться, помыться и вновь выехали на дорогу. И не просто так мы здесь остановились. Мы остановились возле деревьев с манго. И представляете, можно здесь манго просто ходить и собирать в пакете. Потому что они здесь что? Правильно, просто лежат на дороге. Сейчас мы вам это покажем поближе. Ну, не знаю, посмотри, это нормально? Оно просто немножко от удара разбивается. Нормально, но от удара разбивается. Вот все это деревья с манго, друзья. Поэтому такое количество здесь спелых манго, которые просто нужно помыть, а потом можно кушать. Ну да, оно желто-красное, такое немножко зеленцой, но это спелое, мягкое. Под ногами просто постоянно встречается манго. Все это плоды манго. Здесь также очень много в качестве домашнего скота свиней. И они вот периодически даже выходят, ну, может быть, не сюда именно, да, но мы видели несколько раз, как свиньи это манго кушают. Поэтому получается, видите, если попадется вам здесь свинка на ужин элитная, то, возможно, она будет как соусе с манго, да, либо ее мясо будет немножко вкуснее. Но это я так уже выдумываю. Вот, а сами сейчас ходим, мешочек собираем на вечер манго. Так, я купила нам манго, смотри, здесь 2 килограмма, достаточно. Вот такой улов менее чем за 5 минут. 0 рублей. Вот манго. Только я решил записать видео, как с дерева упала манго. Давайте сразу посмотрим. Вот такой вот фрукт. Когда они только падают с дерева, это, наверное, самый лучший, потому что они не успевают... да, не успевает никто на него, на это манго, никакие там насекомые сесть, в общем. Если оно не сильно разбилось, оно получается спелое, вкусное. Вот сверху прям. Сейчас ради эксперимента мы с вами попробуем. Ну да. Вот местные детишки тоже, которые здесь, я думаю, часто едят манго. Я думаю, что он ему уже надоел, если честно. Hola, hola. ¿Qué tal? Bien. Пробую. Просто восхитительно. Давай. Угу. Сладкое, великолепное. Вы посмотрите, человек какой хитрый, да? Он свои руки не пачкает. Якобы камень. Просто можно объедаться манго бесконечно. Едете по главной дороге в сторону Мериды. Не доезжая, или уже въезжая, да? Уже в Мериде? Да, это в Мериде. Да, прям в Мериду, в общем, въезжаете. Если вам надо спелое сочное манго, здесь все в этих деревьях. Усыпано, даже вот смотри, вон там лес, да, он тоже весь манго. Видишь, как много? А, интересно, они любят манго? Можешь у них спросить, любят ли они манго? Тут густо манго, оно. Gracias. ¿Y tú amo? ¿Tú amas? ¿No? ¿No? ¿No quieres? Не хочет. Не любит, не хочет и не нравится. Использовала все глаголы возможные. Да. Ну, я тоже думаю, что детишки местного манго здесь просто объелись. Как в детстве, когда ходили, собирали яблочки, объедались ими, а теперь едим манго. Да, мне это напомнило, как в детстве я видел плантации с абрикосами, которые также вот абрикосы валялись, просто на земле можно было собирать, питаться.
Сейчас мы доехали до пляжа, который называется Плая Перу. Территория здесь огорожена, потому что находится ресторанчик в этой зоне. Поэтому здесь можно и поужинать, позавтракать. Но мы сюда приехали за красивыми видами. Также с этого пляжа, мы знаем, отправляются, ну, с этого пляжа, с соседнего пляжа, который называется Манго. С этих пляжей отправляются в тур на каяках. Бывает утреннее, либо вечернее время на закате. Сейчас у нас время около 5 часов вечера. То есть закат будет примерно через час. Но здесь есть красивая локация с качелями, с деревянным мостиком, откуда мы сможем с вами полетать на дроне и, наконец-то, посмотреть самый большой вулкан на этом острове, который называется Консепсьон. До этого мы в основном с вами видели Мадейра. Сейчас на закате мы видим небольшую дымку над вулканом Консепсьон. Этот вулкан действующий. Последний раз извергался, мы знаем, в 2010 году. На этот остров обязательно нужно приезжать, чтобы полюбоваться на эти два вулкана, которые мы сегодня вместе с вами посмотрели. Надеюсь, вам понравился наш выпуск, друзья. Поддержите его своим лайком, комментарием. И до новых встреч! Всем пока! Всем пока!